Это церковь Иисуса. И Иисус пришел это и показал, послание 7 церквям. Аминь. И Он похвалил пастыря, ангела Филадельфийской церкви и сказал: ты сохранил имя мое, и ты сохранил слово мое. А что это значит? Ты сохранил имя мое, и ты сохранил слово мое. Это значит, что сегодня Иисуса смешивают и с язычеством, и с блудами, и с грехами, и с бизнесом. И куда только Иисуса и Слово не пытаются смешать. Но Иисус сказал свое мнение по этому. Говорит, ты сохранил? Говорит, и я тебя спасу. А другим, которые не сохранили, где есть религия, законничество, язычество, да, мамона и так далее, и так далее. Иисус говорит, я сдвину светильник. Поэтому Иисус стоит и стучит. А что Он стучит? А что пастырь постоянно? Что пастырь не дает мне жизнь? Иисус стучит через пастыря. И говорит, мое место кто-то занял. Это не пастырь, говорит, это Иисус. Поэтому Он стучит. Я хочу вечерить с тобой. Я устал. И это касается каждого. Почему Он стучит? Потому что кто-то или что-то, или горький корень занял место Иисуса в нашей жизни. Не дай Бог. Бог дает нам время